Боишься? Нет. А я бы боялся. Привет, друзья! Сегодня мы в банном комплексе Петергоф Пар, где полгода назад демонтировали старую кирпичную печку, немножко обновили парные и установили новые печи Steammaster в нержавеющем корпусе. Помимо всего прочего, сегодня здесь проходит интересный эксперимент от Ивана Бояринцева «Живая баня». Проходит тест на топливо, что лучше, дрова или брикеты, можно будет посмотреть по ссылочке в описании, где-то здесь. А сейчас хочу рассказать про то, как у нас был демонтаж печи. Именно это отделение банного комплекса состоит из двух парных, практически зеркальных. До того, как мы сюда зашли в проект, на месте печи «Эверест» стояла кирпичная печь, которая топилась из комнаты топника, из технического помещения. Практически полностью зеркальные две парные здесь, и с той стороны мы ее тоже сейчас подснимем, посмотрим чуть дальше. На данный момент здесь печь «Эверест Инекс», 28-я моделька с запасом мощностью. Сейчас мы находимся в клубной бане. Это большое помещение, большая мокрая зона, зона отдыха с хамамом, с двумя душевыми, с обливными и с огромным бассейном, большим для именно банного пространства. Сама парная, в которой установлена печка Steammaster, 28-я модель. Это еще по старому индексу. Сейчас она переведена в ранг 32 или 34. Это мы уточним, напишем в комментарии. Сегодня я в ней попарился. Печку мы проливали, заливали, но пар она выдавала отмены и не просаживалась. Печка отлично отрабатывает. Ее чуть-чуть залили, при этом добавили большое количество влажности внутри парной. Что мне понравилось в этой печи, я здесь уже не первый раз, так это удобные заливные горловины. Которые подают воду в разные уровни закрытой каменки. И с разной скоростью подачи воды. Если одна воронка вкидывает сразу весь объем, который вы заливаете в заливную горловину, то вторая воронка, она дозирует воду. И капельками, капельками, капельками поддерживает вот этот вот паровой пирог. Очень приятно. Печь подключена через отвод по 90 градусов в основной дымовой канал, который расположен за кирпичной кладкой. Она П-образная. За стенкой, за кирпичной, идет шахта вентиляционная, именно шахта. Внутри этой шахты установлен тот дымоход Магма 321 сталь, миллиметровка, для работы двух приборов. Это печь, которая находится в семейной бане, и печь, которая находится в клубной бане. Друг друга они не перебивают, могут топиться одновременно, либо поочередно. При этом ни обратной тяги, ни задымленности выдавать они не будут. До замены печи здесь была кирпичная печь. Фотографии вот где-то вот здесь они будут, вы их увидите, может быть даже крупным планом. Стояла кирпичная печка, топилась также из технической зоны с топником. Пламя проходило через каменку по серому, дополнительно нагревало каменку по белому и уходило в дымоход коренной. Как раз он был здесь за стенкой. Печка разрушилась буквально через год. Год в коммерческом использовании. Тут вина не самой кирпичной печи, а того печника, наверное, даже возьму его в кавычки, который проектировал и обустраивал ее. Делал кладку и возводил тот конструктив, который он придумал. Было множество ошибок. Отдельно мы приезжали, визировали, делали акт осмотра о недопустимости дальнейшей эксплуатации этой печи, так как уже в помещении пошел угарный газ. Это опасно. Банным комплексом было решение полностью заменить печь, что мы, собственно, и сделали. Так как в планах у нас переделать эти парные к началу следующего сезона,
Это, скорее всего, будет осенью. Мы заложили вент-шахту именно для притока свежего воздуха сюда, к печи. На данный момент у нас просто проведена труба с улицы, она находится под потолком. По трубе с улицы приходит воздух свежий, он поднимается от печи, нагрелся, и, соответственно, тот пар, который у вас уже остыл и опустился вниз, уходит по обратке. Вот там вот еще одна труба. Уже выбрасывается обратно в атмосферу, то, что отработало. То есть у нас есть приток в парную и выход отработанного воздуха обратно в атмосферу. Конечно, мы это все чуть позже переделаем, облагородим, и все это заиграет новыми красками. Техническое помещение. Помещение истопника и обслуживающего персонала, который занимается обслуживанием бассейна, котельной, бойлерной. И здесь же находятся два топливных канала печей Steammaster Inox, 28 моделька. Изначально здесь была кирпичная конструкция, портал кирпичной печи, который имел также два топочных канала и сводился в общий дымоход, который уходил на 9 метров вверх, уже на саму крышу, также кирпичный канал. Решено было разобрать полностью кирпичную печку ввиду ее невозможности дальнейшей эксплуатации, так как это было пожарно опасно и была возможность угореть. Дымоход сохранить нам не удалось, так как конструктив печи не предполагал, что он будет отдельно стоящим. С этим мы столкнулись после того, как запустили камеру для осмотра канала, топливного канала и ходов печи. Оказалось, что сам дымоход опирается на саму печку. Соответственно, сохранить нам его не удалось. Мы сделали демонтаж полностью с крыши и до самого основания. И уже, опять же, с самого основания мы начали возводить все заново. Установили две печки, сделали кирпичную раскладку, вывели все это дело в один дымовой канал. Он спрятан за этой дверкой, которая осталась от кирпичной печи. Мы ее использовали как ревизионную. Внутри этого канала, если заглянуть наверх, вы увидите заглушку для того, чтобы можно было обслуживать сам дымовой канал. Это общая ревизия для чистки двух печей. Две печи имеют диаметр 115 рабочий. Сам ствол дымового канала у нас диаметром 180. Сталь мы использовали 321, 1 мм. Для того, чтобы одновременно топились две печи, этот дымоход простоял довольно-таки продолжительное время, так как это коммерция. Печи эксплуатировались порядка 3 часов. На этих печах мы попарились. Вот можно обратить внимание на стекло дверцы, оно не закоптилось. У печи есть поддув через колосник, печь колосникового горения. И есть верхняя подача воздуха на то, чтобы свежий кислород дожигал уходящие газы, которые поднимаются вверх по столбу. Здесь довольно-таки пыльно. И эта же пыль ее засасывает внутрь печи. Вот как раз видно отметины. Это кислород, который вместе с пылью бьется об стенку и уходит дальше в зону горения, верхнего горения. Печи работают уже 6-й месяц, практически нон-стоп. Ни деформации, ни прогаров на печи не обнаружено. Я считаю, что это довольно-таки неплохой результат для коммерции. В частном использовании, я думаю, это вообще неубиваемая печка. Итак, можно подвести некие итоги. Не обращайте внимания на мой голос, это действительно я. Просто микрофон не пережил банные процедуры. Сегодня на своей шкурке удостоверился, что печь Эверест сюда вписалась как к себе домой. Она выдавала отличного качества пар, что задокументировано не только моими ощущениями, но и измерительными приборами Ивана Бояринцева. Обязательно смотрите ролик на его канале о том, чем же лучше топить банную печь, дровами или топливными брикетами. Мы сюда еще точно вернемся. Приходите вы. А если есть какие-то вопросы, замечания или пожелания, то пишите в комментарии. Мы их с радостью читаем. Всем легкого пара. Оставайтесь с нами. Впереди еще много интересного. Пока.